Просто я выхожу замуж. Ты все неправильно поняла. Ну а как же наша свадьба? Ранее судимый. Околачиваешься в столице нашей родины, а? 9 лет. Вы что, убили кого-то? Но это же не я застрелил того парня. Я спас себе жизнь. Всю свою жизнь я живу по каким-то дурацким принципам. Тут появляешься ты и на пальцах объясняешь, что все это ерунда. Так честнее. Да? Да. Он жизнь мою перевернул вообще с ног на голову! Он все, все испортил! Расстроил все планы! Насчет меня? Она отдает себе отчет в своих поступках. И вольна сама, без папы, выбирать себе мужчину. Думаешь, вы будете счастливы? Вы никогда не будете счастливы. Понимаешь меня? Никогда вы не будете счастливы!